पर। Ladies and gentlemen, we will now begin the signing ceremony for the respective agreements for this session. The first agreement to be signed is the customs agreement between the government of Pakistan and the Russian Federation regarding cooperation in customs matters. This agreement will be signed by Mr. Vladimir Ivan, Deputy Head of the Federal Customs Service of the Russian Federation on behalf of the government of Russia, and by Mr. Mukarram Jah Ansari, Member Customs of the Federal Board of Revenue on behalf of the government of Pakistan. Дамы и господа, мы переходим к церемонии подписания соглашения о сотрудничестве и взаимной помощи в таможенных делах. Со стороны Российской Федерации подписывает Владимир Владимирович Ивин, заместитель руководителя Федеральной таможенной службы России. Со стороны Пакистана подписывает Мукрам Джах Ансари, сотрудник Федерального управления доходов Пакистана. Thank you, sir. The second agreement to be signed is the customs protocol between Pakistan Customs of Federal Board of Revenue of Pakistan and the Federal Customs Service of the Russian Federation on exchange of documents and data on customs value of goods transported between Pakistan and Russia. Церемонию подписания протокола между Федеральной таможенной службой Российской Федерации и Федеральным управлением доходов Исламской Республики Пакистан об обмене документами и сведениями о таможенной стоимости товаров, перемещаемых между Российской Федерацией и Исламской Республикой Пакистан. The third agreement to be signed is on the subject of aviation, which is a working arrangement between the Federal Air Transport Agency of the Russian Federation and the Pakistan Civil Aviation Authority. This agreement will be signed by Mr. Khakan Murtaza, Director General Aviation, on behalf of the government of Pakistan. This agreement has already been signed by Mr. Alexander Nirachko, the head of the Federal Aviation Agency, and will be exchanged by Mr. Yevgeny Pichuk on behalf of the government of the Russian Federation. А сейчас мы переходим к подписанию рабочего соглашения о сотрудничестве в сфере летной годности. Со стороны Пакистана подписывает господин Хакан Муртаза, генеральный директор управления гражданской авиации Министерства авиации Пакистана. Со стороны Российской Федерации документ уже был подписан господином Нирадькой, главой Росавиации. И на церемонии подписания присутствует Евгений Сергеевич Федчук, помощник министра транспорта. Thank you, honorable delegates, ladies and gentlemen. It is indeed a matter of great pleasure that we have now concluded the 8th session. I will now request the excellencies to proceed towards making a statement to the press on behalf of the government of the Russian Federation and the Islamic Republic of Pakistan. Thank you. Проведение 8-го заседания МПК. И сейчас приглашаю глав делегаций к проведению пресс-подхода. नाज़रीन, आपको बताते चलें, पाकिस्तान रूस बैनुल-हुकूमती कमीशन इजलास के बाद दस्तावेज़ात पर दस्तखत की तकरीब इस वक्त आप मुलाहिज़ा कर रहे हैं। इस तकरीब में जिन मुआहिदों पर दस्तखत हुए हैं उनके हवाले से भी तफसीलात आपसे शेयर करते चलें। कस्टम उमूर से मुतालिक ताउन बढ़ाने के लिए मुआहिदा, इसके ऊपर भी जो है वो दस्तखत हुए हैं। कस्टम से मुतालिक डेटा शेयरिंग के मुआहिदे पर भी दस्तखत किए गए। इसके साथ साथ पाकिस्तान की सिविल एविएशन और रूस की एयर ट्रांसपोर्ट एजेंसी के दरमियान ताउन के मुआहिदे पर भी दस्तखत किए गए। Уважаемые коллеги, уважаемые
представители российской и пакистанской делегации, разрешите представить вам совместное заявление 8-го заседания Российско-Пакистанской межправительственной комиссии по торгово-экономическому и научно-техническому сотрудничеству. 8-е заседание Российско-Пакистанской межправительственной комиссии по торгово-экономическому и научно-техническому сотрудничеству состоялось 18-20 января 2023 года в городе Исламабаде. Его возглавили господин Аяз Садик, федеральный министр экономики Пакистана, и министр энергетики Российской Федерации. На сессии также присутствовали делегаты высокого уровня, в том числе министры и официальные лица с обеих сторон. Работая под четким руководством его превосходительства господина Шахбаза Шарифа, премьер-министра Исламской Республики Пакистан, и господина Владимира Путина, президента Российской Федерации, обе стороны воспользовались случаем, чтобы подтвердить свою приверженность прочным и всеобъемлющим экономическим отношениям. Они подтвердили, что такие отношения способствуют экономическому благополучию двух стран, а также всего региона. Обе стороны исходили из обсуждений и решений 7-го заседания межправительственной комиссии в целях проработки их реализации, а также изучали дополнительные направления сотрудничества. Стороны договорились о дальнейшем укреплении и расширении сотрудничества в сферах торговли и инвестиций, энергетики, связи и транспорта, высшего образования, промышленности, железных дорог, финансового, банковского сектора, таможни, сельского хозяйства, науки и техники, информационных технологий. Обе стороны отметили положительные перспективы реализуемых и конкретных проектов в вышеуказанных отраслях экономики, обладающих огромным потенциалом социально-экономического развития обеих стран. Комиссия согласилась с тем, что соответствующие министерства и ведомства обеих сторон будут активно следить за тем, чтобы использовать этот потенциал для общего процветания. Стороны договорились, что после достижения принципиальной договоренности о технических деталях поставки российских нефти и газа в Пакистан будут основываться на взаимных экономических интересах обеих стран. Процесс согласования должен быть завершен не позднее конца марта 2023 года. Обе стороны договорились укреплять сотрудничество в области энергетики, расширять торговлю энергоресурсами и расширять инвестиции в энергетическую инфраструктуру на основе стратегических и благоприятных коммерческих условий. Обе стороны договорились о работе над комплексным планом для энергетического сотрудничества, который должен стать основой для будущей работы и должен быть согласован в 2023 году. Обе стороны согласились, что проект газопровода «Пакистанский поток» следует рассматривать с точки зрения комплексной инфраструктуры, которая экономически выгодна для устойчивого развития газовой инфраструктуры, обеспечивающей доступные поставки газа. Российская сторона была приглашена к участию в перспективных проектах федерального и провинциального.